сотни саперов с лопатами, там, со своими инструментами, которые производили тут разминирование. Сейчас уже все закончилось. То есть здесь уже безопасно можно выходить, можно останавливаться, выходить на обочину. Еще хочу немного записать видео. Ну, это автобан практически. Здесь едешь 120-130 и не чувствуется никакой скорости. Еще буквально в сентябре я здесь ездил. Проехать было вообще нереально. Здесь сплошные ямы. Ну, факт в том, что дорога качественная. Вообще супер. Я убираю периодически камеру, потому что военных снимать нельзя, они здесь появляются регулярно. Вот. Ну такая дорога. В принципе, она точно такая же, как дорога от Новоазовской таможни до Таганрога. Такая же гладкая, качественная. Вот. Вот такой вид открывается. И Широкино. Подъезжаем к Безыменному. Вот. Ветроэлектростанция, которая сейчас не работает. В принципе, она не работает уже давно. Уже лет, наверное, 8. Вот. Может, ее куда-нибудь запустят опять. Непонятно. Опять же, дорога ровненькая, сделана качественно. Проехали Безыменная, дорога такая же, гладкая, после ремонта, никаких ям. Вот. Редко встречаются сейчас грузовики, я надеюсь, что на таможне их будет поменьше. За мной увязался гаишник. Вот. Хотел, наверное, оштрафовать. Я несколько дней назад ездил в Донецк. На Волновахе пробил колесо в Волновахе. Вот. И на блокпосте на гаишном заметили, что у меня нет ремней безопасности. И содрали штраф. Сейчас, короче говоря, это достаточно опасно ездить так. Без ремней. Надеюсь, сегодня ничего не произойдет. Въезжаем в Новоазовск. Блин, снимать нельзя. Вот. Тут тоже дорогу сделали. Кто здесь ездил, наверное, помнит, какие здесь были ужасные кочки. Все объезжали их по обочине, потому что просто по дороге нельзя было проехать. Сейчас все, естественно, совершенно по-другому. Вот впереди, кажется, продолжается ремонт дороги. По-видимому,
такая вот очередь выстроилась. Это часа на 4. Максимум, конечно. В тот раз я также встал и стоял 5 часов. Плюс час на оформление, регистрация. На российской таможне. Оформление документов заняло буквально 15 минут. Вот такая сейчас стоит пробка на таможне. Вот дорога на Таганрог. Тоже будут расширять. Тоже гладкая, качественная, новая. Они всегда все время обновляют. Сделали объездную трассу возле таможни специально для грузовых машин, которые едут в Мариуполь и везут стройматериалы, модульные конструкции для домов. Вот, она идет в объезд таможни. Вон заправка Лукойл, которая возле Тамаровской таможни. Машин очень много, людей просто куча, миллион машин. Наверное, в обратную сторону будет дорога длиннее и времени займет больше. Постепенно продвигаемся, очень медленно. 20 метров за 10 минут. Возвращаюсь из Таганрога. Цены на заправке Лукойл. 95 стоит 56 рублей 7 копеек. У нас в Мариуполе стоит 50 рублей. Записываю в ночном режиме. Так долго стояли, что уже наступила ночь. Ну, вот уже таможня видна справа. Простояв 2 часа, наконец подъезжаю к таможне. Ну, еще очередь, еще где-то на полчаса. Надеюсь, там работает duty free. Хочу зайти посмотреть, что там продают и почем. Весело-Вознесенка. Duty free, к сожалению, уже закрыто. Прохождение таможни заняло у меня в общей сложности 2,5 часа.